Що тебе це за запит? Потім вилазить. Саме що за запах в тебе зараз такий? Ну, хиткий. Я почуваю. Розпоїдеш у Київ, походиш, щедиш, їдеш там, oh. не будеш обжиратися. Ти ти сильно там ти обжирався. Що ти там вживався? Щоб точить нас з шашлика і тут. А ти набираєш? Так, було 89. Ось додому приїду, вода і лимон. Шабаш. А чого ж? Що? Сієш сюди. <зарків> вода лимон. Він <зарків> нас сіди на серде, я... я сьогодні кофе випила. Я не їла сюди нічого. Ти борщі, сьогодні, ні борщ я пила. <зарків> а потім каже, ти борщі. <зарків> не їла, я борщу. Я кофе пила. Не їла, я борщу. Із миски кофе. Васильівна, я не їла вам, кажу борщу, я кофе пила. Мис... Хати, ти миски... Кажу борщ, ні, я борщу не їла. Я кофе. Наоборот казала, завоїш. Із миски кудово... кофе пела, значить наїла, Ма? Ні, ні, ні. А де ти миску бачила? Та вона не бачила. На столі. У мене то чашка стояла, не миска. Я миска була чи чашка? Ну, миска. Кажи, із миски. По миски подивіться. Ізмиски ложка і зірбала кофе, блять. Бачиш, не бачиш, то скаже, так, так воно вийшло, вроді правда. А <ривіт> чорек Таня каже, чи ти брешеш Надя. А ти ой, ой, ой. Та я три рази в неї була, як вона приїхала, а потім. Раскала, а а потом... кажди? Так, каждый. А потім, а що А Мені там взагалі не подобається цей посілок цей. Так воно там якось так страшно. От сусідів далеко. Якийсь такий пройом, де ти машину поставив. Хто знає? Як що? сусіди рядом. Ну ні, ну вони ж вони звикли, вони знають сусідів. не знаю, от Я, наприклад. Що сусіди далеко? У мене мама в селі, чи то, ну, в не у поряти жила. Якусь вулицю, ми всіх знали. ну всіх, всіх... Всі. А ми як це далеко? далеко? Рядом дома стоять всі. Як далеко? Ну якось такий, ну, якийсь такий район. Такий дуже так далеко. І такий. Таке всі за заборами, за великими Ну Це ж город. Я теж в городі Пирятині жила. У нас не пирятин – город. Районний це село. центр. Чого це ти? Районний. Як кабеляки, то таке саме. Не треба, Пирятин лучше, зрівняв з пальцем. А яким Пирятин лучше? Красивий городок, районний центр, чистесенький, гальмюсінький. Ой, одна лучше другой. Я на ревнясе до Да, понятно. Mm. <свист> Без ревни, пожалуйста. Конечно, а кто с кем это? А, а с, с кем это mm. Потому что одна лучше другой. А кто одна? <свист> да, все, люба. А, Сон, вот кого не скажи. Люба. Одна а, да. лучше друга. Да, да, да. Во всех смыслах. То по всьому. Якщо mm -hmm. хочеш. Та чи їла борщ, не їла, така каже, з миски це каже, я пила. Блять, <плеч> Херу знаєш правду. Вона ж вона, щоб вона побачила, чашка стоїть. І борщі, їм кажу. Я не хочу нічого, я кофе випилася, ніколи в дорогу не їм нічого. Я пішла в АТБ, купила кофе, купила сиру, Поїла вам сироп, бумажки лежать. І все. І кофе. <кій> я ніколи, я сіди їду, дорогу не їм нічого. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. А що вами з Галію случилось? Я призивала там. Кульгалин. Як лак, лак. А, да, потом. Mm -hmm. Русский маму убили в ней. Mm? Русский маму убили. Окупанти хірові. А де вона мама живе? Ну, десь жила, не знаю, де. тебя О, и... Вот оно надо. И... И Уже пошло а. языками телепать. Mm -hmm. Одно язык не держится, и другой. Это mm -hmm. mm -hmm. любопытно. Что, что, что. Я ніколи не була любопитна, ніколи. Ой, ой. Ніколи не, надо, ти ти не ти була не, да. не, вода, брехала, вода. не любопитна. До, не брехала, не любопитна. Не за оскаром, блядь, не та вслуха. Та яке таке? Я ніколи не була любопина. Всі любопитні, крім тебе. Що ж ти питала, як не любопитна? Я просто увесь чату там.

А что Таня приглашала на это? На юбилей? Я слышу числа. А что пришли? <приезжаешь? говорит> мама, мама тоже поедет на юбилей. Мама, ты поедешь до Тани юбилей отмечать? Свадьбы. Не поедешь? Третьего числа она приглашала. Ну что ты не хочешь? А жить хочешь, и а уже жить не хочешь? Иногда не Иногда. Это уже иногда не хочется. Там Мне уже иногда не хочется. Да, бывает, такие моменты, что... Иди, как мне хочется. Ты точно же. Уезжаю, Надя. До свидания. До свидания. До свидания. До свидания.

внутри. Да, и со все время пика там сюда. Да, вот и вчера, и вчера А и... я думал, будильник какой-то. Нет. Черт и чего. Это, че? Ага. Что это за бред? Все, Надя, давай. Так, ремешок потом еще. Сейчас. Ой, блядь, дай Все, давай. Давай, Зика. Пока. Давай, Спасибо. Чепу привет. Обязательно. Чешь, давай сфоткаемся конечно. А? Давай. А ну давай, достанем, да. чтобы... А ну чтобы... Чеп-ток. ток Все, давай, Наси. Все, давай, спасибо. Маза, что давай. Давай. Я понял. Давай, все. Давай, давай. Давай, все. Давай, пока. Не надо бегать за машиной. Не надо бегать. Сейчас, сейчас буду плакать. Сейчас буду плакать. Давай, все. Плакать я буду надо ты за машины. Такая дорога, ребята, ужасно без светофоров. Жесть, жесть, вообще, так непонятно как ехать. Ужасно. Светофора внимает, черти как ехать. Так вот газуют Дом разбитый. И нету крыши. ребята, ценный код, смотрите, это черт. Черт с рогами, понимаете? Черт с рогами. Ну, черт с рогами бегает. Это кот, код. Это черт. Перебил уже сколько посуды. Ребята, смотрите, какой мне шикарный подарок подарила девочка с ТикТока, Гада Лакшери. Я ссылочку оставлю на ее Инстаграм. Вот, это не она делает, но она говорит, если кому-то надо, я могу дать координаты или как-то помочь заказать. Тут Крым наш. Смотрите, Петрикивка. Очень красиво. Калына. Смотрите, как красиво расписано. Трезубец Украины и стрелочки. Просто шикарно. Сзади это эпоксидная смола. А сзади, смотрите, просто в заподлицо идет такой циферблатик. Очень простой, спокойный. И вот можно где-то повесить. Очень красивая. Спасибо, Галя. Огромную ссылочку я оставлю. Вот. Еще себе, ребятки, я купил Какую красоту, сейчас я вам покажу Не знаю, показывать чтобы вы не ругались, не завидовали Кто-то порадуется, кто-то позавидует Некая разница У нас нет света Смотрите Так Вы уже знаете, что это за чехол Это чехол From Hearts Оригинальный платочек Все оригинальное у меня лицо похудело. Лицо. И мои том Форды стали немножко великоваты. Ну, лицо похудело, поняли, оно уменьшилось в размере немножко. Я купил себе Chrome Hearts очки солнечные. Они 70 тысяч, ребятки. Это немецкое стекло. Смотрите, вот так. Просто классные. Обалденные. Вот они, конечно, меньше, чем те. Я те если достану в машине, вот по мере вы видите колоссальную разницу, но ну, мне они очень понравились, прям крутые-крутые очки я не выдержал, я зашел подкрутить, у меня немножко хромхард ну как разболтались, поняли, вот это вот ну те очки для зрения, которые и я не выдержал, и пошел как увидел, они мне показали блять, я загорелся там был еще один оттенок, вот такие они сбоку Эти тоже меч этот кельский просто классно. и они меньше, да, классно смотрятся ну, мне понравились. Не знаю, ребятки, как вам. Можно сказать, что херня. Ну, мне нравится, самое главное. Кто считает херня, может купить мне любые другие. За такую сумму и выше я буду мерить. Подарок. Вроде бабушка жива, спросил у девочки. Сейчас она мыла пол. Я говорю, бабушка жива? Она машет, да. Потому что она бабушка что-то не появляется на улице поэтому я и спросил. Вот здесь немножко они разболтались, вот в этом месте, вот, ну как сказать, вот такие стали, знаете, как немножко с, даже спадают, потому что надо мастер, который подкрутит. Вот они сказали, в люкс-оптике есть, прямо в моем доме, кстати, мастер вот в, люк, в люксоптике, у них он не всегда. Поэтому такой шикарный, шикарный я себе подарок сделал. Это вот за те деньги, что люди дарили. Я себе приобрел. 70 тысяч они стоили. А что-то чека нету. Куда я чек делал? Чек, они мне не положили, я так понял. Там у меня была 15% скидка. То есть они стоили 70, минус 15%, поскольку я уже эти очки покупал. И вышло где-то у меня 60 с чем-то тысяч. Сейчас заплатил. Не помню сколько, но 60 с чем-то. Все, вот такой подарок. Спасибо. Теперь у меня еще в коллекции вот таких очков прибыла Это для зрения, а это солнечный хромхард. Шикарные, ребята. Они очень классные. Надо прятать их в чехольчик. Бо это косвенно честно говоря. Так это все не берегу. И вот думаю, куда эти часики повесить. Мне они нравятся очень. Очень классная работа. Просто шикарно. Украина. И такое, знаете, наше, Днепропетровское. Вообще на подарок вот такая вещь кому-то, знаете, шикарная, я считаю, если кому-то подарить. Там сувенир с Украины привезти кому-то, вот, даже за границу. Очень классно. Вот. Так что, Галь, спасибо тебе еще раз. Кстати, ребята, поговорил сейчас с Галей, вот, которая сделала. Она, оказывается, сестрой, они делают вот это все вместе. По-моему, сестрой она сказала. И тут можно заказать любые и столы, и подносы, и все что угодно из, из такой смолы. И даже можно там любые часы в виде там, собаки, кошки. То есть, э, ваше желание воплощается, любое. Но вот такой результат красивый, такая роспись красивая. Тебе нельзя по часах лазать. Роспись красивая, и вот оригинальный на подарок вообще это ребята но можно все что угодно то есть все что вы хотите вот так сделать смотрите как красиво и золотые буквы и расписали это все вручную они сами делают сами спасибо тебе галя инстаграм и на галечку оставлю это с тиктока девочка мы общаемся